Yeah. Привет! Сегодня мы посетим дом, где мы сделали два крупных проекта – камин и барбекю. Погнали! Здравствуйте, меня зовут Дарья, я основательница нишевой каминной студии Шибер Store. Мы занимаемся проектированием и строительством каминов, печей и барбекю. Сегодня я расскажу вам, как устроен современный камин без разца. Все изменилось, дома стали герметичными и энергоемкими. Задачей отопления справляются теплый пол и радиаторы. Главной задачей для камина стало приносить удовольствие от созерцания огня. Он утратил свое функциональное значение. Он нужен для того, чтобы приносить медитативный эффект в ваш дом. Камин стал центром притяжения, местом, где вы можете остаться наедине с своими мыслями или собраться с семьей или друзьями. Его располагают по центру гостиной, организуя вокруг диванную группу. Он занимает лучшее место, становясь доминантой интерьера и, соответственно, должен быть красивым. Перед нами одна из самых распространенных конструкций камина – конвекционная. Она состоит из топки и изоляционного короба вокруг нее. Почему именно такое решение, спросите вы? Потому что оно является наиболее безопасным и технологичным. Пламя защищено стеклом, поэтому исключается возможность случайного возгорания. При закрытой дверце вы можете оставить камин зажженным и уйти спать. Помимо этого, производители топок озаботились, как сделать пламя наиболее идеальным, а стекло незаметным, и внедрили технологию «чистое стекло». Она уже встроена и автоматически начинает работать при горении в топке. Помимо этого, очень удобно, у нас здесь топка гильотинового типа, а дверка легким движением поднимается вверх, не занимая места вокруг. И самое главное, такой камин регулируется всего лишь с помощью одной ручки. Меняя ее положение, вы можете регулировать интенсивность пламени и скорость горения. В данном проекте для облицовки мы использовали керамику ручной работы. Она формуется мастерами на производстве, затем обжигается и расписывается художницами. Каждая плитка получается уникальной. Раньше керамика была эксклюзивной и доступной узкому кругу людей, например, царской семье и их окружению. Однако с развитием технологий некоторые процессы стали более доступными. Например, новые формы изготавливаются с помощью станков ЧПУ. Соответственно, они стали дешевле и доступны широкому кругу пользователей. Керамика бывает совершенно различной по форме и дизайну. Ее ограничивает лишь размер модуля. Для нашего производства это 300 на 300. Для этого камина мы использовали стандартную коллекцию изразцов, а для того, чтобы придать ей индивидуальности, мы подобрали свое цветовое решение для каждого элемента. Подбор цвета является базовой опцией, которую мы предлагаем всем клиентам. Посмотрите, как мы сочетаем разные по форме элементы и сочетаем расписную плитку и однотонную. Таким образом, камин стал уникальным. Второго такого просто нет. Сегодня вы многое узнали о конвекционных каминах. Если вам интересна тема теплоемких каминов, то напишите в комментариях, и мы подготовим новое видео. А сейчас пока!